Вітаю всіх наших слухачів та слухачок. Мене звати Наталка Новикова. Я працюю в громадській організації група впливу. І вже декілька років ми займаємося захистом прав громадян та громадянок, зокрема і виборчих прав. І сьогодні з нами буде дуже цікавий гость. Це Василь Закреский. Вітаю вас, Василю. Так, здравствуйте. Це людина, яка представляє Україну в спортивному світі. Він є частиною збірної України по паратріатлону. Це літні вид змагань, такий собі спринт, який включає в собі і плавання, і перегони на велосипеді аж 20 кілометрів. Та біг або перегони на крісло колісно. Тож Василь виступає в паралімпійські змагання вже з 2013 року, як як спортсмен у збірній команді. А загалом у спорті з 2011 року. Отже, крім того, Василь, що ви взагалі спортсмен? Ви багато працюєте взагалі для представлення України в України в спорті. Ви також ще інструктор з паратріатлону і професійний масажист. Ви такий ідеальний собі громадянин і спорт, і громадська діяльність і робота. Розкажіть взагалі, як ви потрапили в спорт і чому саме цей вид спорту? Начну з самого начала У 2002 році року. Меня мама відправила на плавання, кружок плавання якби. чтобы избавиться от сколиоза. Соответственно, пошел, плавал, плавал, и меня тренер там говорит, давай начнешь плавать не раз или два раза в неделю, а каждый день, потому что получается плавать и, возможно, участвовать в соревнованиях. И вот начиная с 2002 -го года я начал профессионально плавать до 2012 -го года. И брал участие по Украине на различных э, чемпионатах Украины, Кубке Украины, mm -hmm. вот так вот. А вот уже э, в 2011 году тренер Анжела Станиславовна в стельмах она мне предложила такую вещь как триатлон, так как в больших э, международных э, достижениях там не было, так, говорит, а, так как э, триатлон это вид был развивающий давай попробуем. И вот в 2011 году, даже в 2012, да, вот так вот, где-то в, в, эти времена, меня Анжела Станиславовна познакомила с моим гайдом, это Роман Король, он же является, на тот момент тоже был в сборной по триатлону, и мы начали уже с акватлона, это бег плюс плавание, с 2011 года, осенью. Як сейчас пам'ятаю, перший старт в 2011 году, в тисячі Житомир плюс плюсплавання. Ну ви достатньо довго вже в, в спорті. Знаєте, Я в, ну, в нашому попередньому подкасті розповідала взагалі про а, українське суспільство, розмірковувала про а, наше. А Взагалі наші... наши... Як живе українські міста, і що існує достатньо багато обмежень у нас? Це і архітектурна недоступність наших місць, і інформаційна і багато таких процедурних складнощів. І якщо ну, це загалом достатньо складно, да? а якщо людина, громадянин ще і має інвалідність, то це взагалі таке дуже-дуже велике навантаження. І знаєте, я от зробила таке припущення, що може навіть Через ці складнощі в нас такі, от наші паралімпійці дуже такі сильні, дуже можуть долати щодня масу перепон і вигравати дуже велику кількість призових місць. Чи так це взагалі? Чи спорт допомагає вам в повсякденному житті вашому? Ну, то, що стосується мене, можу сказати. Так что благодаря спорту у меня появляется уверенность в то, в следующем дне, уверенность в себе и достижение поставленной цели. Как вот в спорте, да, вот есть старт, есть финиш, вот финишная арка, надо к ней прийти и максимально быстрее и помимо всего с лучшим результатом. Несмотря на то, что если брать массовые забеги который проводятся активно сейчас в Киеве, ну, раньше проводились, сейчас из-за карантина меньше проводятся, то, да, то вот именно в тот момент, когда вот бежишь с гайдом, да, то очень многих, просто многих э, зрячих людей вот, просто этим, то, что не видишь и бежишь в, привяз... в привязке с, э, с зрящим человеком, с гайдом, mm -hmm. да, то есть этим Поступком идет мотивация, да, то есть мотивация для других, вот когда их обгоняешь, да. То есть, ну и для себя mm -hmm. самого самого, ну, как сказать. И э, оно очень-очень позитивненько получается. получается. Mm -hmm. То есть э, и э, когда идешь к какой-то цели, да, то есть э, когда чтобы дойти, дойти к, к этой цели, есть какие-то идешь на тренировку, надо самому идти с тросточкой, э, общаешься с нашим социумом, когда вот не все люди понимают, что это такое, то, когда идешь с тростью да, на тренировку. Uh -huh. и доступность наших из-за отсутствия э, тротуарных плиток, благодаря которых... Намного удобні переміщатися звучні сітофори, ну і можна і далі, і далі проважати. Ви постійно мешкаєте в броверах, так? От розкажіть, як взагалі от ситуація у місті з архітектурною доступністю? От недостатньо цієї плитки тактильної, так? Що ще? І, якщо говорити про людей з нарушення зимні или ато своєї, то тактильна плитка, вона як би... лучше то она была. Вот. Естественно, когда э, ровная дорога, да, то есть надо какие-то ориентиры, а, а ориентиров не всегда Соответственно, пытаешься договориться с людьми ближайшими, там, проводить этот там, через светофор, который не озвучивается. Uh -huh. У нас есть в но у них только два этих озвученных светофора. 150 тысяч населения Беларуси. <связано>. <связано> да, но, но, я думаю, что благодаря нашей организации и благодаря активистам, которые помогают мне и волонтерам, я думаю, что над этим будем работать так, чтобы доступность для незрячих и не только для незрячих была более доступной в городе Так как в Киеве немножко получше, вот. Mm -hmm. Ну, я хочу честно сказать, не совсем это лучше, потому что есть работа, не везде есть светофоры, не везде есть тактильные плитки. Это вообще, я сказал бы сказал, тактильная плитка, это уже на сегодняшний день такая редкость. Да. Mm -hmm. Вот когда вот, бывал, э, бывал ну, в многих странах мира, да, то есть это Турция, Европа, да, то есть особенно в больших городах, это тактильная плитка везде, просто везде, даже в Турции, там в Алании у нас каждый год сбор, даже там вот, просто тактильная плитка, просто удобно, реально удобно, можно максимально быть независимым человеком. У нас же, к сожалению, в Украине э, это все как бы развивается, но настолько очень-очень медленно. Очень... Ну, я думаю, что благодаря э, волонтерам и э, людям которые как... Тобто це не беззавічно, це буде в е світі. Е е Я впевнена, що тільки разом ми можемо створювати таке суспільство, яке нам потрібно. Інклюзивне суспільство це дуже-дуже дійсно важливо. <риві> Просто зараз очень много. создано очень много общественных организаций, которые и, к сожалению, все, все организации да, тянут как бы на себя, ну это правда. И с полной верностью хочу сказать, что когда вот если идет объединение этих организаций, общую э, силу, да, то есть общий кулак, да, то есть мы можем mm -hmm. спокойно делать многие дела и большие дела а если делать э, какие-то полезные вещи и так точечно, там, точно там, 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 да, то есть, ну, это, я думаю, что это одна из причин, почему так медленно все у нас продвигается в этой сфере. Це дуже слушне зауваження, що дійсно потрібно об'єднуватися, щоб сили були не однієї організації, а декількох, і тоді швидше і більш ефективно можна працювати. От ви сказали, що ви там багато подорожуєте в Турції, і в інших містах. Яке на вашу думку, ну взагалі для вас, найкраще місто було, яке ви зустрічали, де ви бували, та яке найбільш інклюзивніше? От те, що вам найбільше подобається, як приклад взяти українцям? В прошлом году, в 2019 году, у нас был старт в, в Токио, это Япония. Я хочу сказать, что если у нас хотя бы процентов на 30 будет так как в Токио, пойдем очень далеко, так как тактильная плитка везде, просто везде. А, а мы общались со многими как бы и местными, да, то есть и людьми, которые там постоянно приезжают то хочу сказать, это очень-очень классно. Вот, во-первых, везде, тактильная плитка везде, по Брайлю, по Брайлю, даже в лифтах везде все прописано, да, то есть тактильная плитка, мало того, она не то, что как в Европе, например, так обозначена, да, а к тактильной плитке подойти надо сам, а эта, эта тактильная плитка вплоть к тому, что к, к офисам, к гостиницам подведена. То есть, і якщо ми будемо хоча б ді как в Японии, вот это по новим технологіям, то я хочу сказати, та мы ми реально очень далеко пойдем. Це саме для людей з порушенням зору, для незрячих, це от та дорога, яку людина може, як так сказати, відчувати, та не бачите, а відчувати саме на дотик. ну, да, дополняя э, уже э, хочу сказать, даже вот в самых гостиницах, да, там, где мы жили, да, там на улице очень жарко, там, утром, днем, ну, так получилось, что у нас там, было, там плюс 27-29, днем 35-38, а ощущается, как там, далеко за 40, потому что влажность очень большая. И температура воды 30-32 градуса. очень жарко и тяжело. Но как бы там не было, все равно там классно жить, потому что, во-первых, все чисто, во-вторых, даже для глухонемых, да, есть в многих местах как бы обозначения для незрячих, тактильный плитка, для слабозрящих, ярко яркие такие полосы, полос. озвученные светофоры просто везде, просто везде, то есть, и, например. до плитка тоже присутствует. То есть всё в плитке, все. Да, вот вот та, что в Украине, это пример Япония номер один. А вот, э, скажіть, будь ласка, у нас скоро будуть вибори, вже точно буде 25 жовтня. А чи берете ви участь у голосуванні зазвичай? звичайні? Да, так, конечно, если я нахожусь на территории Украины, И как правило это осень или весна, а, да, беру без проблем, конечно, и как все люди идем на, на выборы и ставим за нужного кандидата голос. Як ну у нас же немає, просто я багато всього читала, ну взагалі, як які є можливості робити вибори інклюзивними, і, наприклад, там та да, для осіб з порушенням зору або незрячих в інших державах, там є ну взагалі використовується універсальний дизайн в архітектурі, там дільниці, і взагалі, е, прибудинкові території. Там використовується, наприклад, бюлетені зі шрифтом Брайля, щоб людина сама могла прочитати його. Та використання там з шрифтом Брайля є ну, багато всього. Наприклад, коли я була в Сполучених Штатах, якраз там проходили вибори, використовували машини для голосування. Там було озвучування. По-перше, людина сама могла самостійно все почути, і обрати та проголосувати. По-друге, там було багато волонтерів перекладачів, тому що в них є ще додаткова потреба це перекладачі, тому що достатньо багато мігрантів, і не всі ще вивчили мову, або, наприклад, люди похилого віку взагалі мають проблеми з вивченням мови. Та? І в них є навіть там перекладачі, які Помагають. Але взагалі оця от машина для голосування це було для мене таке відкриття і звукове супроводження там. І ну тобто можливо повністю голосувати без якоїсь сторонньої допомоги. Як ви голосуєте? Ви берете друга подругу? Ну, останній по раз я просто пройшов з сестрою і все, ми проголосували вдвоє. Вот. Ну, у меня таким образом. Хотя э, при этом есть э, э, специальные бюллетени, но они не всегда есть. Вот, проблема в этом. Вот, то, то есть если есть заказ, тут это надо заранее заказывать, да, то есть все, э, эти бюллетени побрали, которые потом и, и потом тоже там есть специальные такие как бы... Э, ну, там дырочки, да, то есть надо mm -hmm. на дырочку нажать, оно выпадет этот, этот и все, и вроде бы за, за этого кандидата проголосовал. И все по правильно подписано. Но то есть, и к сожалению, я, ну, не знаю, вот, вот наша организация онлайн, это организация независимых людей, а активных и независимых объектурах Онлайн. то, ну, Я на сегодняшний день еще никто не предлагал, никаких... Э, в рамках сотрудничества, может в других организациях, может тебе предлагала, просто не знаю. То есть, чтобы, например, вот, вот даже вот в моей организации, да, то есть я по праворам приблизительно знаю э, адреса людей незрячих, которые живут там. Вот, мог бы дать, например, там базу данных, да, то есть, и они какие-то, да, договоры какой то да, то есть, и на этих э, участках можно туда заказывать эти бюллетени. А у нас же все по-другому, у нас как-то ну я так, понимаю, я просто не знаю этой схемы. И... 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 У нас просто нема и не другуются бюллетени, что в том брали. К сожалению, да. Да, хотя я знаю выходы, где можно эти бюллетени, бюллит... э... там, где их можно печатать, да, то есть, ну, я все выходы это знаю. Но я скажу, то есть мне, ко мне никто не обращался к этому вопросу. Может, кто-то где-то как-то, я не совсем могу знать. Що ну так говорити про виборчий процес в цілому, що потрібно зробити державі та самим громадянам, аби у нас вибори були доступними взагалі? Перше озвучені світофори. Друге — тактильна плітка, третє. Тактильна плітка максимальна, якщо це можна? Ну, це просто дорогостающая услуга, але не менше. Четверте. А если говорить это про выборы, да, то есть печатать вот эти э, бюллетни по Брайану, чтобы это можно было. Вот. И, ну как-то так, я думаю. Потому что в принципе можно и обычным бюллетнем, да, то есть просто чтобы кто-то зря был. И все. Але в цьому випадку в мене, в, мене, ну, в мене все ж таки питання, якщо ну, вибирати там собою сестру, брата і всього таке. Ну, В мене, наприклад, іноді зі своєю сестрою не, не співпадають погляди. І я розумію, що, наприклад, вона могла б. Але тут питання довіри. Для этого є спеціально поставлений чоловік Саме для цих випадків. когда независимый человек, который ни за кого, ни за кого, да. Просто когда проходит человек с нарушением зрения или не да. То есть он просто проходит, да, вот вдвоем в эту кабинку. Ну, и я говорю, там, заголосую так, за того там, да. То есть он ставит галочку за того, кого я сказал. Ну, вот так вот. Ну да, тут есть, конечно, риск, что ну, кто знает, что, что это за человек, но тем не менее, ну, Знаю. Для меня как-то все люди добрые, всем хочется доверять. Вот. Ну, вот так, вот как-то так, я думаю. Расскажи еще трошки про свою организацию. Нет, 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 чем чем нет. вы занимаетесь? Касательная организация, она, она официально существует с 2016 года. Эм, называется она онлайн. Это аббревиатура организации незрячих людей, активных и независимых. У нас есть сайт и В рамках организации у нас есть несколько активностей. Что значит активности? Например, одна из первых активностей, которая была даже раньше, чем создана организация, это Guide Runner. Беговой клуб Guide Runner. Это гайд сопровождающий, раннер бегущий. Это когда два человека бегут в привязке. У нас есть клуб Guide Runner, После, потом, уже когда я понял, что надо дальше развиваться, создал организацию, там, при помощи своих тоже друзей, знакомых. Вот, и в рамках организации на сегодняшний день у нас есть такие активности. Это гайд-раннер раннеры, бег, гайд свим, плавание, гайд – это скандинавская ходьба. И еще у нас есть такая как бы психология, health touch. И и точнее психологи in touch, это психология, а health in touch это массаж. Вот. Вот так вот. И, соответственно, две активности, они у нас, все эти активности являются активными благодаря э, там, или грантам, или инвесторам, вот так вот. А когда нет каких-то инвесторов, соответственно, не, не всегда проводятся у нас потому что так как тренером естественно надо там какую-то зарплату давать да вода. то есть ну даже не буду своих хотя это очень долгое время я так и делал вот плюс я стараюсь в организации у нас все основатели организации все с нарушением зрения или вообще не видят вот и в организации у нас есть еще такие активности как данс да, танцы, не Но она, сейчас у нас не активно, так как ну, для этого нужно финансирование. Хотя два года назад у нас очень прекрасный был э, полгода, и в котором брали наши ребята с нашей организации участие. Благодаря есть такой у нас Егор Егоров, у него танцевальная школа, премьера, э, премьер, танцевальная девятая терапия, премьер называется совместно с ними у нас получился такой классный проект, вот и был даже как бы сказать соревнование, да, то есть ребят, да, в а мы открывали наши ребята открывали вечерние вечернюю программы, то это было просто эпично, когда просто все стояли и мы, так, так, типа как слезно выращивали просто видно, что, что их не видят в темных очках, и все красивенько, все попарно. Ну, плюс у нас еще есть два э, вот, два психолога, да, та, Светлана и Наталья. Да? Вот. И у нас все ребята, я стараюсь сделать так, чтобы э, люди с нарушением зрения и не только предоставляли услуги обычным людям. И это намного, очень намного э, идет большой результат, как и мотивационный, как и психологический, и тут можно перечислять. Вот, тут вот у нас, например, психологи тоже незрячие, да, то есть массажисты незрячие с нарушением зрения. Э -э -э, клуб гайд вопер, уже он как клуб, как отдельное юридическое лицо, да, то есть то же самое, там ребята с нарушением зрения тоже являются и тренерами Ну, действительно, есть волонтеры, которые помогают, и волонтеры и высококлассные тренера, но в то же время основы, основы основ, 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 там, у нас есть Руслан Рубель, который, не знаю, как главный как основатель уже этого направления от нашей организации, вот ведет этот гайд клуб, гайд вокер. Вот касательно плавания у нас гайд свим. У нас тренер, параолимпийский чемпион Алексей Федина. Вот пятикратный паралимпийский чемпион. И он у нас основ, основной в плавании. Ну, и, ну, и так дальше. По бегу тоже сейчас у нас есть мысль о том, чтобы тоже тренер был в нарушении зрении, и волонтер тоже тренер, который видит. Потому что многие вещи надо просто видеть, чтобы, ну, видят там, Та да, я вас слухаю дуже, дуже така, дуже активна у вас спільнота. Я, я дуже рада, що ну посперше, ви поєднуєте та да, біля себе людей і намагаєтеся їх ну, і давати роботу. Це дуже важливо. Та да, і соціалізація, йде, і підтримка, і психологічна, і фізична, Боже. Мені дуже дуже дійсно подобається ваш підхід до вашої роботи. І от хотіла тоді під кінець, так спитати. В чому взагалі секрет вашого успіху? Тому що те, що от ви розповіли про це все, це дійсно успіх. Не зупинятися на достигнутому, йти вперед і ніколи не задумуватися, що, що буде після того чи іншого якогось там дійства. Тому що треба завжди ризикувати, треба щось робити, треба двигаться вперед и на шаг назад, потому что это действительно рух успеха, и успех э, состоится в том, чтобы не бояться идти вперед и развиваться. Развитие, развитие, еще раз развитие. Я вам очень благодарю, Василию и... Э... З вами була я, Наталка Новикова, громадська організація Група впливу. І у мене був сьогодні гість Василь Закревський, паралімпієць, активіст, дуже активний діяч, масажист. Бажаю вам успіху в подальшій вашій роботі і взагалі діяльності. І сподіваюсь, що ще більше і більше будете отримувати взагалі нагороди на міжнародній арені, і тут ще більше досягати взагалі у нашому українському суспільстві. Спасибо, до сідання і всього хорошого.